Как-то пробка выпала вниз, по одежде жуки разбрелись. По рубашке, носкам и кальсонам тараканы бредут полусонно, и бодается жук олень. Только мне воспротивится лень. На груди небольшая мокрица, майский жук на нее косится. Сидя за ухом у меня, проклинает меня родня. Я теперь как больной коробейник, на горбу у меня муравей. И клопов монолитная гроздь долбит мне лобовую кость. Ой, братцы, долбит лобовую кость. С этих пор в состоянии нервном пребывает моя Минерва, и порой начинает выть. Ой, как граждане страшно жить, ой, как страшно граждане жить.